Кто да. такой Янкович? <laughs> Откуда я знаю, кто это? Он, говорят, там где-то в России, да? Но я не, не знаю, не видел ничего. Телевизор не смотрю. Ну, это человек, которого его окружение поступило с ним подло. Вина вся лежит не столько на нем, потому что на больного человека нельзя. Ну. Если бы он был, войны бы не было. А почему вы так считаете? Ну, он хитрый, он хоть и ворну хитрый. Ему бы удалось договориться? Да. Чтобы вернуть Янукович, никто у нас здесь не хочет. Человек, как говорится, наше доверие не, не оправдал, поэтому о его возвращении даже и речи не может быть. Честно говоря, его надо судить, если честно говоря, его надо судить. Ну, я что-то ему вообще не верю, гитарь. не верю ему. Я... Ну, интуиция подсказывает, что на него мало надежды. Еще, как только стал президентом, полный мир ответственности на, нем лежит. Какую команду набрал, та команда сегодня добивает Украину. И ничего с ними не могут сделать. А что надо? Там все, кто ему служил в те годы, в этом году, взять их и посадить их. И, и не два. Так, Карпаты всех примут. Всех бандитов. От Харькова до Киева и до Львова. Всех примут кто? Кто против Украины, против русских, против всех. Я, я сам русский, но я родился и вырос в Украине. Я за Украину. Янукович, ну, с моей точки зрения, он уже неинтересная личность. Если раньше он был президентом, но сейчас он не президент. Вот. Поэтому, ну как, как я лично считаю, он уже не несет никакой ни политической, ни социальной, ни власти, ни пользы. Поэтому даже нет смысла последнее интервью смотреть.